Свистать всех наверх. В самом творческом учебном заведении сегодня находчиво встретили День знаний. У берегов Института искусства и культуры пришвартовался необычный корабль. Он ждет с каникул своих матросов, студентов этого вуза. Отчет о готовности взял на себя капитан корабля, а по совместительству и смотритель порта Николай Александрович Паршиков. Я хочу вам доложить, что корабль к плаванию в 44-й учебный сезон полностью готов. Матросов набрали, замечательных, талантливых, корабль отдраен. К поздравлениям присоединился и настоящий морской волк. Мы имеем счастье жить в счастливой стране. И самое, что важное, дать хорошее, качественное образование нашим студентам, нашей молодежи, дать возможность им проявить себя творчески. Проводить в долгий учебный путь собрались родственники и друзья покорителей морей. Сами же студенты подготовили для своих гостей увлекательную программу. Традиционная матросская яблочко нестандартной интерпретации покорила сердца присутствующих. Нас ничем не разорвать уже, и душа, прижитая душе, сильнее во 100 крат. Также моряки-студенты исполнили песню для своего капитана о его нелегкой судьбе с ними. Но зачастую тернистый путь бывает богат на приключения. Раз 15 он краснел, заикался и бледнел, но ни разу улыбнуться не посмел. С каким же настроением подходят студенты и преподаватели к хождению под парусами института? Когда я проснулась, первая мысль была, что я иду не в школу, что я уже большая, 20 лет иду в институт. А когда дошла, только в первый класс покупала ручечки, карандашики, а теперь уже все прошло. У меня настрой боевой, работать, и, не знаю, праздник очень хороший, мне все нравится, не знаю, на самом деле все круто, и лето прошло, нам нужно работать. Мы соскучились 2 месяца без учебы по друг другу. Вот еще одна группа моя. Как говорилось ранее, всех студентов ждал необычный корабль. Он отправит всех салак и матерых моряков по волнам знаний к берегам блестящих перспектив. Итак, отдать швартовые, крейсер отправляется. Пожелаем ему попутного ветра и 7 футов под килем.